Ламікон, Дермгель Обирай, скажи грибку, прощавай, шановні. Допомагаємо рідним силам протиповітряної оборони збивати в тому числі російські безпілотники різних типів. Збираємо на літак мисливець за російськими БПЛА. Літак пілотований з пілотом і стрілком, які нищать а те, що росіяни запускають по нашим населеним пунктам. А реквізити в описі до цього відео. Шановні, я звернув увагу на е, слова, які сказав е, американський сенатор е, Лінсі Грем про те, що владі Сполучених Штатів Америки необхідно запропонувати пілотам F-16, які на пенсії допомогти Україні у війні проти Росії. І на зв'язку з нами зараз Олександр Лиходіт, льотчик-випробувач. Пане Олександре, вітаю вас в ефірі. Добрий день. Вітаю вас. Інформація щодо Добрий. того, що. А пілоти F-16 можуть прийти на допомогу Україні. Лунала і раніше. Я зараз зацитую повідомлення Голосу Америки. Україна отримала модернізовані F-16 із потужним західним озброєнням, що допоможе повітряним силам ЗСУ протистояти викликам з боку Росії. У цьому запевняє як вони називають найсмертоносніший пілот F-16 американської авіації підполковнику відставці Ден Гемптон, який брав участь у війнах в Перській затоці в Косово та в Іраку, в інтерв'ю журналістці Української служби голосу Америки Марії Прус, він підтвердив озвучену ще торік готовність допомагати Україні розв'язувати озвучену проблему з браком підготовлених українських льотчиків, а також те, що у світі є великий пул пілотів F-16 у відставці, готових прийти на допомогу Україні. А як, як додав а американський підполковник, якби нас попросили? Це може змінити ситуацію, додав Гемптон. Скажіть, будь ласка, пане Олександре, як ви поставились до такої ініціативи, яку вже озвучив американський політик? Ну, я об этом ще говорив, підполковник, подполковник американський. еще об этом не думал. Почему? Потому что уровень подготовки наших пилотов, он высок. И опыт боевых действий с россиянами у нас есть. И опыт очень серьезный. Вот. Но сам процесс переучивания и методика переучивания, это слишком долгий процесс. Долгий процесс. Американцы и европейцы его не нарушат. А опыт участия иностранцев в боевых действиях уже есть. И летчиков, ну это история есть. В Испании вы знаете в прошлом столетии. Вот в Персидском заливе, в Ираке, в Буре пустыне там ну были летчики англичане, французы, немцы. И, кстати, там впервые американцы столкнулись на F-16, ну, на истребителях, которые там применяли, с МиГ-29 и Ми МиГ-25 в Ираке. Поэтому, конечно, опыт, тот, который наработан американцами с использованием своего самолета F-16, скажем, ну, F-18, моряки там этим делом занимались, вот. Он, конечно, очень ценен, и он бы нам помог. Но тут другое дело. Никогда еще американцы не вступали в бой с а, россиянами. На -30, на Су-35, Су-30СМ и Ф-16 боев не было. Не было реальных боев, потому что то, те да, визиты дружбы, которые были там в, в 90-х годах, это, это не то. А когда идут уже серьезные вопросы о выживании, вот здесь вот пока ничего не ясно. Конечно, конечно, если они к нам приедут, начнут летать в интернациональной там бригаде, я не знаю, вот, если будут согласованы юридические все вопросы, допустим, в Штатах и у нас, то вполне, вполне это все серьезно. И чем еще это ценно? Тем, что они, ребята, которые вот пенсионного возраста, они все инструктора. Все инструктора. И вот этот опыт, который они наработали по эксплуатации в 16 х он очень ценен. Вот. Поэтому это, конечно, очень хорошее мероприятие. Если оно осуществится в ближайшее время, конечно, конечно это будет здорово. Я лучше вот меркую. Да, вы, вы сказали, вы сгадали про ситуацию в Ираке, а еще тогда, какой был опыт э, зіткнення американских пилотов в МИГ-29? Ну, я вам скажу так. Вот э, война в Ираке, она длилась там, ну, чуть больше месяца. Три недели, три недели а в войне э, принимала участие только авиация. Только авиация. не американские там генерал Шварцкоп был командующие этим все объединенными силами. Они три недели месили Ирак, ПВО, центры управления, аэродромы. Да, вначале были там какие-то столкновения с МиГ-29, но это быстренько американцы погасили. И, и чем они взяли вот в Ираке, авиация настолько себя здорово показала, организация mm -hmm. вот этих боевых действий. Американцы, вот коалиционные силы делали в районе 800 самолетов вылетов в сутки. То есть вы представляете, какой то напор был на иракские ПВО, систему управления, на авиацию, на наземные войска. И в конце концов, за три недели они все это дело утихомерили. И за неделю там наземные войска зашли, собрали белый флаг, и война закончилась. А... То есть... Так -так. были Да, прецеденты F-16 и 29 это примерно одного класса машин непременно это легкие истребители есть у одного преимущества, второго. Тут еще будет зависеть от уровня подготовки летчиков, от их э, тактической подготовки, от физической подготовки, потому что они будут, если будет ближний бой, то это перегрузка 9. А девятку вы выдержать тут уже пенсионер не каждый сможет, скажем так. то, что у россиян есть там такое. Американці всі є. Посмотримо, чим це все діло закінчиться. Знаєте, якщо ми з вами згадали історію, я так зараз по пам'яті буду говорити. Якщо я десь помилюсь, ви мене поправите. А оця битва світів в повітрі, це період корейської війни. Тоді радянські льотчики були да. на Міг-15, американці на суперсейбрах. У В'єтнамі були, да. були зіткнення, тоді радянські пілоти на Міг-19 і Міг-21, а так. американці, якщо не помиляюсь, на Ф-104, так? F, не, F, 4 F4. F4 Phantom. Phantom. Да, і у них ще був F105 Thunder, ще був. Дуже хороший. Саме фіруди. так. F4 Phantom, так, справді. І були зіткнення да. в небі колишньої Йогославії, це вже ну, більш такий пізній, да. пізній період. А, і а, от що всі ці війни в повітрі, е, якщо так зробити якийсь підсумок? По суті, справи це було зіткнення е, тоді ще радянської авіації. Ну, російська нинішня авіація, вона базується на, на е, радянських зразках. О, пропав. Так, так, ви мене чуєте? О, зараз ви, чую. Знаєте, ви знаєте, я коли слухав е, це інтерв'ю. З підполковником, а, з, з, з американським підполковником, який сказав, що я готовий там, хоч завтра, приїхати в Україну, щоб допомогти, от мені здавалося, що у нього просто очі палають. Він просто бажає якби проявити себе а, про, проявити себе і показати, на що здатні ну, по перше, пілоти натреновані на f 16 то і цей, і цей власне тип машин. Але як ви вважаєте, з організаційної точки зору? А як би правильно це було зробити? Мова йде про ймовірність створення там, приватних військових компаній в Україні. Чи це можуть бути контракти з силами оборони? Якщо ми ну, вже міркуємо про таку перспективу? Ну, в принципі, в якому би, в якому би качестві вони організаційно скаже, вони не приїхали сюди. Це добровольчеська авіаційне крило, допустим. Структура любая будет, но она все-таки будет подвязана к общепризнанным структурам. Это эскадрильи, это боевые пары, там звенья, вот, вот так вот. Система управления F-16, он без аваксов, без вот этой наземной всей этой сети радиоактивных станций, дальнего наружения, работы аваксов. Там же очень много тонкостей, которые... В общем-то, определяет и успех боевого применения, и выживания. И американцы это все дело проходили. То есть они эту всю структуру, это все будет... И поймите, что просто так приехать и воевать они не будут. Они подготовятся к этому так, как это положено к ведению серьезных боевых действий. Тем более с россиянами, с которыми они еще не воевали. Тут же психология еще. То, что у него глаза горят, это хорошо. Но глаза должны прекратить гореть, когда он сядет в кабину и начнет спокойно хладракурно работать. Вот это вот самое главное. Потому что тонкостей будет очень много и в организации, и в тактических приемах. Это все будет потихоньку. Они будут друг друга сходиться и на дальних расстояниях. Может, там у кого-то еще мозги обезбашенные, они еще войдут в, и в ближние бои. Потому что, ну, мужики, серьезные, с одной стороны, с другой, престиж, показать себя, все это еще мы увидим. Если только вот, вот этот вопрос организационный на уровне сначала политиков решится, а потом командующих вооруженными силами, командующих ВВС, и вот тогда, когда прибудут они, здесь они у нас будут летать, будут летать за границей, там где-то с Румынией, с дозаправкой в воздухе. Короче, там много вариантов. И на Украине можно летать, базироваться, можно рядом тут с, на западных, у нас Польша есть, Румыния, Болгария. Вот, аэродромы все сертифицировали в 16-х. То есть там это надо думать, это надо организовывать, оно все будет решаться в ходе в ходе боевых действий. Боевые действия они накладывают очень много специфи специфических э, особенностей, как на психику летчика, как на систему управления, как на систему выживания. Ну, короче, это это целый комплекс и так все. Глаза горят, это хорошо, но глаза должны гореть у всех. Я, дурочка, еще еще выпустим еще трошки истории. Так, коли історія знає такі приклади, коли там цілі ескадрильї Билися в складі іншої армії. Ну Нормандія Німа Нормандія Німа yeah. в складі радянських е військово-повітряних сил, польська ескадрилья, яка була визнана однією з найефективніших в часи Другої світової війни. Поляки, які виїхали з під окупації, билися в складі королівських військово-повітряних сил Великої Британії. Та yeah. да. до речі, от ви згадали щодо того, що F-16 це цілий комплекс. В тому числі він має працювати взаємодією з літаками далекої радіолокаційної розвідки. Так потенційно у нас же є дві такі машини. Шведи нам пообіцяли їх. Ну, то, що пообіцяли, їх треба. Це все, це все повинна організація повинно бути, Це все повинні. Давайте на, на русска. Ми повинні бути проведені спитання. Я не знаю, в якої зв'язки зараз. Ось ці, шведские АВАКСы э, с F-16, как там линии связи, работать ими, как на большом на э, американских этих АВАКСах. Короче, тут, ну, я думаю, что не зря, не зря нам дали вот эти шведы две машины. И я думаю, что там в НАТО они все это дело предусмотрели. Будет оно работать. Смысл в чем? Любой АВАКС, он должен найти цель, цель захватить сопроводить ее и передать на станцию F-16. F-16 включает станцию на 15 секунд по целью указания ВАКСа. Передает это все дело на, на, ракету, на головку ракеты и выключается. Все. Станция работает 15 секунд. Это очень важно. Ее уже, потому что самолет на больших дальностях определяется только из, излучением. Тепловое это на малых дальностях, а вот радиолокационное излучение только что-то включил, все, сразу захватило. Захватило, и там россияне ничто, тоже не дураки. У них прекрасно это все отработали. Захватили все, пусть оттуда. Поэтому задача минимум себя обозначать в на дальних расстояниях. 400, 300, 250, 200 километров. Все. У россиян есть а 37-я ракета, которая бьет 200 километров 100%. И снимает самолет с высоты 20 метров. На скорости приборы тысячи у земли. 20... Был у нас случай такой. 20 метров. Донецка высказать. по нашему высота 20 метров. Вот он с 20 метров снял, с дальности 180 километров снял нашу машину. Вот так. А за 5... И это ждет американцев. А за 15 секунд я так разумею, радиоэлектронную сигнатуру лета в... вызначить неможливо. Ну, давайте посмотрим. Не будем гадать это все. Все покажут бои. Все покажут. С одной стороны, с другой стороны, тактика применения самолетов, ракет, систем радикационной борьбы. Все это еще впереди у нас. Я думаю, что... Пане Олександре, ну, я, я винушу наря, от що міркую, що ну в Україні важко готувати пілотів і е, е, наземний склад авіаційних інженерів і техніків. Та для цього потрібні спеціальні бази, там спеціальні тренажери. Хоча, хоча один тренажер, я так розумію, наші повітряні сили отримали. А от якщо уявити yeah. собі, що у нас з'являються... Пілоти, ветерани, тим більше ви сказали, що більшість з них це вже інструктори, які вчать молодих пілотів. Як ви льотчики, кажете, ставлять їх на крило. От як це вплине на продовження підготовки українських пілотів на F 16? Ну, во-первых, я не знаю, до якого уровня американці їх подготовили. Вот до какого уровня летчика э, нашого українського, во-первых, з каким он опытом пришел туда? Потому что. опыт, наработанный в предыдущей летной э, работе, это очень важно для переучения на новую технику. Очень важно. Вот для летчика-испытателя освоить F-16 нужна неделя. Максимум неделя и все, и дальше уже. Но это опыт. Это многолетняя работа. Ну, короче, это своя специфика. Вот. Но инструктора, чем больше летчики летают с инструкторами, тем больше, более они уверены. И американцы, да, они знают много тонкостей, они все это дело передадут нашим ребятам. Потому что вот пришло, допустим, у нас 10 машин, из них две спарки. Маловато, я скажу. Спарки должно быть 4. И чем... А потом, когда мы начнем их осваивать, вот с десятка спарок можно будет две, потом одна. То есть... Американские ветераны, летчики, инструктора, они обучат наших инструкторов. Это быстро все раз, оно все расширится. Ну, так обычно делается. Сначала прилетают в часть испытатели, вывозят трех-четырех инструкторов, уезжают, а эти инструктора начинают вывозить летчиков. Сначала комесок, КМСки выводят командира там, звенья, командира звенья выводят, И это все распространяется быстро. А если на полк, на 30 летчик один инструктор, ну, и вот он будет там годы готовить, и только там с этого не будет. То есть это все, все эти методики, ну все есть, американцы этим делом прекрасно, прекрасно владеют, э, и они уже переучивали, ну сколько, ну 25-26 стран, э, в принципе, американцы же их начинали переучивать, потом переучивают. Начинается и с подготовки инструкторов, самых опытных. И все, и дальше пошло, ну, комом это все уже наработано и у нас, и у россиян точно так же, и у немцев, и у французов. Тут, ну, авиация тут законы одинаковые, одни законы. Физики. Закон, законы физики. Законы да. физики. Это я на всяк выпадок, буквально Выпускайте. для наших для наших радиослухачей, что но не спарка, это выныщивать с а да, ну, да. а спарка может выполнять и боевые задачи, кроме тренировочных? она для этого и сделана. Тренировочный – это полет по кругу, пилотаж сложный, простой, заход в сложных пяти условиях. И боевое применение. Может быть, не весь спектр, тот, который использует боевая машина одноместная, но общие, в принципе, перехвата, пуска ракет, захват, сопровождение, работа с арматурой, допустим, полеты строим, полеты на предельно малых высотах, бомбометание, пуски управляемых, неуправляемых. Это все есть на спарке. И это все задник... В передній кабіні сидіть обучаємо, а ззади летчик починає його там обучати. І все. Та, в принципі, та ж бойова машина, але ну, вона вважається вочевидно тренування людьми. Пане Олександре, ми, ми з вами завершуємо наш політ в ефірі зараз. Тому я прошу буквально одним словом відповісти на два питання. А ви думаєте, що Україна зможе використовувати f 16 з аеродромів інших країн? Запросто. Запросто. Якщо вони будуть обучені. До заправки в воздухі наші льотчики там нічого сложного немає. Нічого. І... Не І ви мене просто вразили тим, що а, пілоти випробовувачі можуть за тиждень освоїти F-16. Ну тобто, от ви, ви б це справді за тиждень би зробили. Це ще багато времени. Много. Зрозуміло. Зрозуміло, дякую. Ну от як важливо готувати в принципі кваліфікованих пілотів, в тому числі пілотів-випробовувачів. А, а щоб готувати пілотів-випробовувачів, потрібно мати власну авіатехніку виробляти, яку треба випробовувати. А Олександр Лиходіт, Льотчик Випробовувач, з нами був на зв'язку. Пане Олександр, дякую вам дуже. Шановні, вдячний за вашу увагу. Триває збір на літак. До речі, продовжуємо авіаційну тему. На літак, за допомогою якого українські протиповітряні сили будуть збивати російські безпілотники. А реквізити в описі до цього відео для вас працював Дмитро Тузов. До зустрічі. Слава Україні! Підписуйся на канал Радіо НВ. Ось тут.